Карданная передача служит для передачи крутящего момента между валами, оси которых не лежат на одной прямой, или могут менять свое положение. Применяется в первую очередь в механизмах трансмиссии для передачи крутящего момента к колесам. Как мы видим, полуоси также могут использовать карданную передачу, но в повседневной жизни называются таковой редко. Карданная передача может применяться и в других механизмах, например, в рулевом управлении. Главные элементы карданной передачи – шарниры и валы. При необходимости дополняется промежуточными опорами. Карданные шарниры соединяют валы между собой, позволяя угловое смещение и передачу крутящего момента, а в некоторых случаях компенсируют и осевое смещение. Шарниры, позволяющие осевое смещение, называются универсальными. Либо осевое смещение компенсируется соединением валов, например, шлицевым. Основные различия и параметры карданной передачи зависят от вида карданных шарниров, которых большое количество. Упорядочим и кратко рассмотрим некоторые из них. За основу классификации карданных шарниров взята кинематика. Делятся на синхронные и асинхронные. Синхронные или карданные шарниры равных угловых скоростей передают вращение от одного вала к другому с одинаковой угловой скоростью. Асинхронные или карданные шарниры неравных угловых скоростей передают вращение неравномерно. Рассмотрим асинхронные шарниры подробней. При постоянной угловой скорости ведущего вала ведомый вал вращается неравномерно, то замедляясь, то ускоряясь. На совмещенной анимации валов это хорошо видно. Неравномерность угловой скорости проявляется сильнее при больших углах отклонения валов и отсутствует вовсе, если угол равен нулю. Яркий пример шарнира с данной кинематикой – карданный шарнир с крестовиной или шарнир Гука. Допускает большие угловые отклонения, но практически угол редко превышает 18 градусов. А оптимальный угол находится в районе 1-6 градусов. Все из-за того, что при больших углах отклонения и высоких частотах вращения в шарнире происходит повышенный износ, а на трансмиссию действуют большие динамические нагрузки. Угол близкий или равный нулю также приведет к быстрому износу шарнира из-за малой подвижности подшипников. Неравномерность вращения данного шарнира можно компенсировать, применив в передаче два шарнира, но с соблюдением двух условий. Равенство углов между валами. Вилки шарниров должны лежать в одной плоскости. Таким образом, угловая скорость ведомого вала будет равняться угловой скорости ведущего вала. Шарнир довольно часто устанавливается в карданной передаче от коробки передач к дифференциалу или от раздаточной коробки передач к дифференциалам. Приведем еще один пример шарнира с похожей кинематикой. Карданный шарнир с центральной сферой является одной из вариаций шарнира Гука. Применяется редко. Мы рассмотрели основы асинхронных карданных шарниров. Вернемся к синхронным или карданным шарнирам равных угловых скоростей. Наиболее часто применяется сокращение ШРУС. Раздел состоит из 4 подвидов шрусов. Это двойные, шариковые, шиповые и кулачковые шрусы. Большинство шариковых и шиповых шрусов жаргонно называют гранатами. Начнем с двойного карданного шарнира. Представляет из себя два шарнира неравных угловых скоростей, которые взаимно компенсируют свое неравномерное вращение. Соединяются промежуточным звеном минимальной длины. Для соблюдения равных углов
применяется центрирующее устройство. Один из вариантов исполнения мы видим сейчас. Далее шариковые шрусы являются самыми распространенными в легковых автомобилях. Имеют много вариантов исполнения. Один из первых – четырехшариковый шрус типа Weiss. Дополнительный шарик усилия не передает, является центрующим. Позволяет угол отклонения до 32 градусов. Сейчас применяется редко. Еще один из первых шариковых шрусов – шрус с делительным рычажком типа Рцеппа. Сейчас данный шрус не используется. Является прародителем современных шариковых шрусов, например, шестишарикового шруса типа Бирфельд. Устанавливается на полуосях как внешний шрус, где является одним из самых распространенных. Позволяет угол отклонения до 45 градусов. Его модификации с возможностью осевого смещения – универсальный шариковый шрус типа ГКН. Часто устанавливается как внутренний шрус. Угол ограничен в районе 25 градусов. Еще одна модификация с осевым смещением – универсальный шариковый шрус типа Лебро с непараллельными канавками. Также часто устанавливается как внутренний шрус. Угол ограничен в районе 22 градусов. Перейдем к шиповым или подным шрусам. Отметим, что шиповые карданные шарниры не являются истинно шрусами, но некоторые из них соответствуют общему условию, дающему постоянную скорость. Существует несколько вариантов шиповых шарниров, но наиболее распространены три шипы, они же триподы. Перед нами универсальный трипод, позволяющий осевое смещение. Нередко устанавливается как внутренний шрус. Угол работы ограничен в районе 23 градусов. Модификация данного трипода – ролики с угловой регулировкой. Сейчас перед нами фиксированный трипод без осевого смещения. Можно встретить как внешний шрус. Предельный угол шарнира 45 градусов. Триподы и шариковые шрусы могут применяться и в карданной передаче, например, от коробки передач до дифференциала. Далее кулачковые шрусы. Наиболее распространен кулачково-дисковый шрус и кулачковый шрус по типу тракта. Позволяют угол отклонения до 50 градусов. Можно встретить на средних и тяжелых автомобилях. Мы рассмотрели основные карданные шарниры равных угловых скоростей. Общая схема теперь выглядит так. Но это не все. Дополнительно к карданным шарнирам нередко относят полукарданные шарниры. Не являются шарнирами, но могут выполнять ту же функцию. Делятся на упругие и жесткие. Пример жесткого полукарданного шарнира – зубчатая муфта. Допускает небольшие угловые отклонения, редко превышающие 2 градуса, и небольшие осевые смещения. В автомобилестроении встречаются редко. Пример упругого полукарданного шарнира – упругая муфта Гуйбо. Основа – упругий элемент, позволяющий деформацию, допускает угловые отклонения в районе 8 градусов. Также небольшие осевые и радиальные отклонения. Хорошо поглощает вибрации. Встречается в трансмиссиях заднеприводных и полноприводных автомобилей. Подведем итоги. В карданной передаче современного автомобиля могут устанавливаться шарниры Гука, шариковые и реже триподные шрусы, а также упругие муфты. В полуосях применяются шариковые или триподные шрусы. Отметим, что на внешних шрусах может устанавливаться зубчатый венец системы ABS. На этом закончим данную тему.
out the door. Got